месте. Хамзат Бачиев похож на киношного Будулая. Борода, мимика, мудрый взгляд, спокойная речь. Известный на всю Кабардино-Балкарию кузнец. Не по профессии даже, хотя ремеслом этим владеет в совершенстве, а по призванию, образу жизни и мысли. Он создает традиционное оружие горцев и считает это делом сакральным, в котором мало одних только производственных навыков. Если я откую русский меч, я не смогу это сделать. Форму придам, а души не будет там. Мне очень интересно изучать аланское оружие. Запатентованная им технология – это дамасская сталь в 150 слоев. Без исторических архивов, без компьютерных программ, действуя зачастую по наитию, он делает прошлое осязаемым. В итоге алебарда оказывается точной копией средневекового оригинала. Да, по рассказам стариков, то как я это себе представил, я и от кого. Унаследованное от отца родовое гнездо. Его Хамзат перестраивать не стал, только вмонтировал в стены мастерской старые мельничные жернова и аммониты, окаменелых моллюсков, которым сотни миллионов лет. В Кабардино-Балкарии к прошлому относятся столь уважительно бережно, что даже скифские мечи, а это 3-й век, эпоха Римской империи, мало кого удивят. Не случайно в гости к Хамзату трижды приезжал из Японии Тацутака Сугавара, культовый мастер айкидо, фехтовальщик и исследователь древности. Стоять у горна и кувалда, и молотком махать – это удовольствие, а не тяжесть. Это со стороны кажется, что человек устает, ему как-то тяжело работает, а в это время человек погружается в самого себя. Я отключаюсь, когда я работаю у горна, в невесомости погружаюсь, потому что это часть моей жизни. Я не могу без кузнечного дела. Огонь, вода, железо и, несомненно, камень – основа гор Кавказа. Работать с этим материалом здесь обучен всякий, но не каждому дано понимать и уж тем более видеть насквозь безмолвную твердь. Камень был похож на гигантскую тазобедренную кость. Байрамук его скорее предугадал, чем разглядел. Глыбу, полностью скрытую прибрежным илом, он откопал вручную и вытянул трактором, чтобы сделать из нее водопад во дворе своего дома. У него с камнями партнерские отношения. Если ты камня почувствуешь, он себе сразу покажет. Вот тебе, пожалуйста. Его изделие ценится довольно высоко. Если где-то необходимо облицевать камин или портал при входе в кафе, в селение Верхняя Балкария ходаки направляются с другого конца республики. Но Байрамука не впечатляют гонорары. Его нынешняя задача и неизбывная мечта – подготовить смену, а найти кандидата оказалось непросто. Если он холодный, твои руки не греет, он тебе не поддастся, короче. Камень надо относиться как к человеку. Туф, гранит, обсидиан, горный хрусталь, мраморный оникс, яшма, сиреневый кварц. Кабардино-Балкария – кладезь естественных строительных материалов, рядом с которыми тускнеет даже самая дорогая дизайнерская отделка. Настоящий камень свою красоту показывает. Полировка, пилка не показывает камень свою. Настоящий разлом, красота оттуда появляется. Вот видишь, вот стенка, каждый камень, что-то он из себя представляет. Знаменитая на весь мир группа водопадов. Всего лишь час езды от столицы республики Нальчика, и вот она, картина сотворения мира. Сотни тысяч лет здесь не меняется ничего. Мы знаем, как выглядит обратная сторона Луны, но не можем измерить глубину расщелин, из которых падает эта вода. Ширина теснины около 20 метров. Ее образуют отвесные скалы. И вполне очевидно, где черпал вдохновение Леонид Гайдай, написавший про дно самого глубокого ущелья. И своим мечом он разрубил эту скалу, отодвинул одну скалу от другой, и вода потекла вниз.
Социальный статус роли не играет. Функции гида на себя может взять глава местной администрации. За минувшие 5 лет туристический поток в Кабардино-Балкарию вырос на 80%. В одном только при Эльбрусе ежегодно бывают около 350 тысяч туристов. Отрасль создает тысячи рабочих мест, и в республике дорожат этим потенциалом. Локомотивом экономики Кабардино-Балкарии может явиться туристско-рекреационная санаторная деятельность. Она и раньше была развита. Сейчас просто всему этому надо придать новый облик, новое содержание. Чегемские водопады – несомненная ценность, и все же, положа руку на сердце, в горах высоты и все, что с ними связано, воспринимается как нечто естественное. Другое дело – глубины в этих краях. Возможно ли себе представить на высоте более 800 метров озеро, в котором легко скроется все высотное здание МГУ, да еще и останется? Локальный водоем глубиной 279 метров. Впрочем, побывавший здесь Жак Ив Кусто, дна его так и не достиг. И это чудо мы сейчас покажем. Здесь не приживается понятие фастфуд. Шампур сюда не используется. То есть, в смысле, металлические? Металлические, да. Только деревянные. И то с орешника, чтобы был приятный запах. Вот, даже металл, искажающий вкус пищи, заменяют на дерево. Это Харун собрался приготовить жау-баур – шашлык из бараньей печени, обернутой жиром. Вода, разумеется, родниковая, либо с горных вершин, с ледника, на выбор. Кочаны со свекольной ботвой, домашние сыры из овечьего и коровьего молока, мед. Здесь это называется перекус. Завершают его 14 видов айрана. И чем они отличаются? По вкусу, по содержимости. Для каждого возраста, для младенцев и для пожилых людей есть одна разновидность. При этом находится селение Верхняя Балкария не в глуши. Рядом республиканская трасса, все дома газифицированы, желающих покинуть это место немного. Если взять конкретно мое село, здесь есть будущее. Однозначно, я в этом уверен. Здесь очень много рабочих мест, то есть бюджетных рабочих мест. У нас 2 школы, своя больница на 20 коек мест, своя пожарная часть. Работники охраны туннеля. У нас есть своя гидроэлектростанция. Достраивает 2-ю гидроэлектростанцию. Там тоже наши будут работать. Это работа или творчество? В Кабардино-Балкарии одно неотделимо от другого. Здесь как нигде развит институт народных промыслов. Вот, к примеру, киизы, ковры из овечьей шерсти. Будучи дипломированным дизайнером, Дина по наитию обратилась к старинным технологиям. И даже ездила в высокогорные селения, где брала уроки у самых пожилых мастериц. Это не ширпотреб. Ты руку кладешь на шерстяной, получаешь ответное тепло. Выкладываешь ты какой-то сюжет, ты в нем живешь уже. Вот эта частичка твоей души. Обычно я делаю сюжеты именно на национальную тему. Где-то у меня орнамент проскальзывает, где-то силуэты национальные, где-то пейзаж, который читается здесь, вот там при Эльбрусе или там Черекское ущелье. Наконец, создавать рабочие места и новые сферы деятельности Кабардино-Балкарии помогает ее необычайно богатый рельеф. И, разумеется, прежде всего, горы. Пародром Чегем создан относительно недавно, однако буквально за пару лет сумел стать центром притяжения не только для региональных парапланеристов, но и для спортсменов из-за рубежа. Находится он неподалеку от поселка Эль-Тюгю. Кафе, кемпинг, водопровод – все это появилось в буквальном смысле на пустом месте, благодаря продуманному бизнес-плану. Мало ли в России куда более известных пародромов, но далеко не всякий из них дает возможность проделать путь в 120 километров на параплане через Эльбрус и Чегемские водопады. И уж тем более не везде летный сезон с апреля по ноябрь. Здесь горы, красота, и здесь очень много летной погоды. Здесь не бывает такое, что там дожди пошли 5 дней, 3 дня, облачность стоит, не уходит. Если человек запланировал сюда свой отпуск, вот эти 10 дней, в течение этих 10 дней, 8 дней это 100% летные. Кавказ в традиционном понимании прежде всего незыблемые тысячелетние традиции. Но Кабардино-Балкария – это также взгляд в будущее. Тебе нет, я делаю правильно. Я люблю свое село, своих односельчан, свой отцовский дом. Но тяжелее же так жить. Но при этом интереснее. Я живу. Вот я чувствую, что я живу.
Где-то что-то оставляешь, строишь, оставляешь след. Это можно считать счастливым. Чем больше будет доступен весь мир, тем будет легче и жить, и легче общаться друг с другом. Сейчас открыли границы, это хорошо, границ не должно быть. Но при этом этническая часть должна сохраняться. Проезжай куда угодно, но сохрани свой дом, правильно? Есть этнические территории, есть родина. Вот это все надо сохранить.